юбилейный, 100 лет Владимиру Ильичу. Видите, покажу. Вот смотрите. Вот он, рубль. Вот эквиноксер. Стоит на золоте 2. $15-16. Вот такое счастье выпало мне. Смотрел в интернете. Цена 20 рублей. Ну что за суммы? Цены такие смешные. Ужас. Ладно, смотрим дальше. Вот в таком дерьме приходится копаться. Осколки. Помойка. Рассеять приходится вручную. Никого поиск не помогает. Щит со страшной силой. Вот с таким поиском лучше нашел. Пятнарик, 3 копейки по копейке, десюльник, мелкашки, патрон, шняшка. Железяки.